Первой книги Библии, Бытие. Бытие 49 глава, 40 глава. Книга Бытия 40 глава Бытия. Я поделился на духовном совете, и вчера Бог мне это подтвердил, что да, нам всем нужно это слово. У кого проблема где-то на голове, ну, в области лбу, но не лоб, но передняя часть головы. Дело в том, что у меня большой такой лоб, у вас где-то здесь. С левой стороны головы, что-то там, вроде бы что-то там растет, удалится, уйдет. Есть люди, у кого зубы шатаются, передние зубы, вот шатают, вот так, прыгает, очень выбросится. Но он дает вам больше неприятностей вам приносит, чем... Я не знаю, что Бог конкретно очень делает, но мне показывает эти зубы, которые моргают. Я думаю, либо он хочет укрепить их, либо помочь их выбросить. Знаете, есть некоторые зубы, которые лучше, чтобы вырвать их, чем чтобы они остались. Так что, если это у вас передние зубы, особенно нижние, шатаются, положите руку где-то там. Именем Иисуса укрепляются эти зубы, исцеляются полностью. На ночное мы слышали опять свидетельства людей, которые получили сверхъестественные пломбы. Может быть, Бог вам даст сверхъестественные небесные. Да, я даже не успел говорить. И Бог хочет кому-то тоже ставить сегодня пломбы с правой стороны рта. Если это у вас, положите руку и говорите: Господь, я принимаю. Эта женщина сказала, что я не успела выйти из церкви после служения. Я только что вышла, и моя подруга говорила: давай посмотрим, что-нибудь там. И обнаружили, что пломбы стоят сверхъестественно от Бога. Это то, что Бог делает. И это чудно в наших ушах. Я говорю, это чудно в наших ушах. Аминь. Чудный Бог. Сделайте меня тише мониторы. 40 глава Бытие. 41 стих, вернее. 41 глава, вернее. Я прошу прощения. 41 глава Бытие. 41 глава. 50-51 стихи. До того, как я это начну читать, скажи еще раз кому-нибудь: Господь собирается дать тебе благословение, которое выше и больше твоего ожидания. Выше и больше твоего ожидания. 50-51 стихи. До наступления годов голода у Иосифа родились два сына, которых родила ему Асенефа, дочь Патифера, жреца Илиопольского. И нарек Иосиф имя первенцу Манасия, потому что, говорил он, Бог дал мне забить все несчастья мои и весь дом отца моего. Это отсюда мы проповедуем. Но давайте я прошу еще раз 51 стих. Боже мой. Человек, у кого опухоль в груди, левый грудь, пожалуйста, положите руку. Бог рассосает эти опухоли прямо сейчас. Пока вы будете слышать каждый звук моего голоса сегодня, будут происходить какие-то изменения в вашей ситуации, в вашем организме тоже. Это пророчество. 51 стих. И нарек Иосиф имя первенцу Манасия, потому что, говорил он, Бог дал мне забить все несчастья мои и весь дом отца моего. Я проповедую сегодня на тему: прими, как будет, твоего или твою Манасею. Проповедники. Твоего Манасею. Твоего Манасею.
Потому что его зовут Манасея. Значит, прими твоего Манасею. Напишите это, если кто конструктирует, это вам выгодно будет. Потом. Потому что вы сможете обратиться туда, потому что к этой проповеди вы еще будете обращаться и обращаться. Но слава Богу, есть аудио и видеокассеты. Прими твоего Манасею. Now, написано, Бог дал Иосифа 2 сыновей. Есть человек, который почти напротив меня с этой стороны. Вы пришли уже к Богу. Но до этого вы были замешаны в греховном деле. Вы были в блуде, жили в блуде. И в результате вы получили болезнь. Это мужчина. Венерический, как мы говорим. Венерический болезнь. И вы уже ходите в церковь какое-то время, но Бог вас не исцеляет почему-то. И вы думаете, Господь, я уже покаялся. И эта болезнь не уходит. Бог уже сейчас вас исцелит. Бог уже сейчас вас исцелит. Так что будьте здоровы. Я уже выбросил его вам, исцеление. Хватите быстро. Примите своего Манасея. У него было 2 сына. Первенцу он назвал Манасея. И значение этого названия тут и написано. Очень ясно. Манасея, потому что говорил он, Бог дал мне забить все несчастья мои и весь дом отца моего. Манасея — это живой памятник, это живое свидетельство о Божьей милости, о Божьей благости, о Божьей верности. Он говорит, несмотря на все мои страдания, несмотря на все мои мучения, у меня было много слез в жизни, у меня было много мучений в жизни, у меня было много страданий в жизни. И видите, что Бог сделал для меня? Мой Бог, Господь Бог дал мне такого благословения, столько благословения. Бог мне дал столько благословения, что теперь я уже забыл обо всем несчастьях моих. Бог настолько меня благословил, что я уже забыл обо всем несчастьях моих. Я забыл о всех слезах, я забыл о всех страданиях, я забыл о всех мучениях, о всех плачах по нашей. Бог настолько благословил меня. Вот поэтому моего сына, первенца, я назову, иди сюда, брат. Вот мой первенец. Он будет как памятник Господу. Он будет как свидетельство не только всему Египту. Он будет свидетельство не только всему Израилю, но еще Бог пошел дальше и записал это имя в Библии. Кто из вас знает, что все, что записано в Библии, это для нас на пользу. Это все для нас на пользу. Бог это записал в Библии, чтобы мы могли знать, что Бог таков есть. То есть Бог поместил это в Библии, чтобы каждый, кто прочитает эту историю, мог знать, что Бог есть верный Бог. Бог, который благословляет так, чтобы забить о всем несчастье. Бог, который вспоминает своего народа и настолько благословляет их, что они забудут и забывают о всех страданиях, о всех слезах. То есть я есть такой Бог. Манасея — это свидетельство о характере Бога, о качестве Бога. Бог есть Бог Манасея. Бог есть Бог, который дает Манасею. Бог есть Бог дающего благословение, который заставляет нас забить о наших скорбях. И это есть то, что Бог хочет дать кому-то сегодня.
Бог хочет дать нам, поэтому Он собрал нас на это благословение, на это служение помазания. Бог хочет, чтобы вы верою сегодня приняли Божье посещение, Божье изобилие благословения, который не только уберет ваши слезы, который будет настолько велика, что вы забудете, что вы когда-то мучились. Манасия – это свидетельство, мое свидетельство миру, что Бог вспомнил меня и благословил меня настолько, что я теперь уже забил о всех своих несчастьях. Спасибо. Есть ли кто-нибудь в этом зале, который когда-нибудь плакал? Есть ли кто-нибудь в этом зале, кому когда-то было плохо? Есть ли кто-нибудь в этом зале, кто потерпел какое-нибудь несчастье когда-то? Есть ли кто-нибудь в этом зале, который слезил по ночам? Есть ли кто-нибудь, кому было, у кого не было выхода когда-то в жизни? Есть ли кто-нибудь здесь, кто еще переживает боли своего страдания? Есть ли кто-нибудь здесь, кто мучится еще до сих пор? Еще говорит, будет ли у меня избавление? Есть ли кто-нибудь сейчас, кто проходит через тяжелое время? Есть ли кто-нибудь сейчас, которому кажется, что все плохо со всех сторон? Есть ли кто-нибудь здесь, который говорит, слава Богу, что я спасен? И не дай Бог, чтобы я пережил то, что я пережил раньше. Есть ли кто-нибудь здесь, кто знает, что такое страдание? Есть кто-нибудь здесь, кто знает, что такое несчастье? Вот, такие люди могут хорошо понять Иосифа. Такие люди могут очень хорошо себя представить, о чем говорит Иосиф. Потому что если вы когда-то мучились, тогда вы знаете, что такое Манасия, когда оно приходит. Если вы когда-то плакали, тогда вы осознаете и благодарны Богу за Манасия. Что такое Манасия? Манасия – благословение, которое идет от Бога, которое настолько много, что она обошла тебя, она покрыла тебя так плотно, что ты даже забываешь, что ты когда-то плакал. Вот почему Бог нас собрал сегодня. Если ты еще плачешь сегодня, Бог мне послал сказать, прими верою твоего Манасея сегодня. Ты получишь Манасею твою. Ты примешь твою Манасею, твоего Манасею. Ты получишь благословение, которое составит тебя забыть об этих слезах. Это возможно. Написано, всякое слово Божье, богодухновенно. Бог дунул на это слово. Всякое слово Божье живо и действенно. Если слово Божье действенно, это слово тоже действенно. Если слово Божье богодухновенно, это слово тоже богодухновенно. И она принесет действие благословения твоей жизни. Она принесет действие благословения. Это действие будет действовать в твоей ситуации. Написано, слово Божье богодухновенно и полезно. Всякое слово Божье полезно. 2 Коринфянам, 3 глава, 16 стих. Всякое слово Божье полезно. Скажи, я приму эту пользу для себя. Польза слова Божьего для меня. Благословение с этого слова для меня. Манасия принадлежит мне. Я приму своего Манасию сегодня. Я приму благословение, которое заставит меня забыть о моих слезах. Я приму благословение, которое заставит меня забыть о своих страданиях. Я приму Божье прикосновение, которое покроет меня. Благословение. Так что я не вспомню своих несчастий. Если вы верите в это, повторите именно с верой. Я приму своего Манасея. Аминь.
Не говорили в начале, что как ты уверовал, так будет тебе. Какую веру вы уделяете Слову Божьему, ни больше не получите, ни меньше. Так что не просто слышать это слово как проповедь, это не очередная проповедь. Это и провозглашение благословения. И я хочу вам рассказать, как это получил Иосиф. Он сказал, я забил о всех несчастьях моих, и не только о всех несчастьях, и он говорит, я забил и весь дом отца моего. Иосиф знал, что такое страдание, он знал, что такое несчастье. Он родился и вырос без матери. Когда Иосифа родили, мама умерла природа. Есть такие роды, правильно? Она умерла природа. Маму похоронили, и Иосиф воспитывали без мамы. Есть многие такие сегодня также в наше время, которые воспитывали, без мамы или без отца. Или даже есть сирота круглые. Сирота, только они понимают, что это значит быть сиротой. Мы не понимаем, если вы не были сиротой, вы не можете это понять. Но Иосиф был сиротой. И он видит несчастье сироты. Поэтому, когда он говорит здесь, что Господь так благословил меня, Он дал мне Манасия, что Он составил меня забить. Он дал мне забить о несчастье, о всем несчастье дома отца моего. Бог благословил и простил, и убрал даже с его памяти все, что он пережил, как сирота. Может быть, вы сирота здесь сегодня. Может быть, вы выросли как сирота. Или, может быть, у вас были отца и матери, но нету разницы. Вы выросли, вы вас воспитали как сирота все равно. Слушайте, братья и сестры, для вас принадлежит сегодняшнее благословение Манасии. Для вас. Для вас. Бог собирается благословить вас так, чтобы вы забили о всех своих несчастьях. Бог исцеляет кого-то, у кого кисти болит там. Другой человек, у кого голеностоп, у кого платоскопия, Бог исцеляет в зале. А также другой человек, у кого печень, беспокой в зале, Господь исцеляет. Пока мы это говорим. Потому что Господь должен выполнить свои обещания. Он должен тебя благословить так, чтобы ты забил все последствия твоего несчастья. Кто не был сиротой, кто не знает, что терпят, что переживают сироты. Но есть Бог Манасея. Мы служим Бог Манасеи. Я говорю, мы служим Богу Манасеи. Это не единственное мучение и несчастье Иосифа. Вы можете это все посмотреть в 38 глава, 37 глава, Бытие. Написано в 8 стихе, что даже его братья его ненавидели. Они и возненавидели его еще более за сны его и за слова его. 8 стих, 37 глава. Написано, что его братья Иосифа, возненавидели его. Кто-нибудь когда-то пережил здесь ненависть? Есть боли, есть страдания, которые несет с собой ненависть. Иосиф знал, что такое ненависть. И еще какая ненависть? Такая ненависть, которая идет из твоего дома. Ненависть, которая пришла от своих родных братьев. Может быть, тоже кто-то здесь находится сегодня, кого когда-то ненавидели. Может быть, вас ненавидели за вашу работу, за то, что вы хорошо работали, на работе, работники вас ненавидели. Может быть, вас тоже, как Иосиф, вас ненавидели дома, потому что вы лучше других детей. Или потому что вас считали хуже других детей. Может быть, вас считали нежеланного ребенка. И это принесло боли, страдания и несчастья в вашей жизни. Может быть, вас ненавидели, из-за вашего семейного положения. Может быть, муж, бывший, который когда-то клялся вам, что я тебя люблю, теперь ненавидит. Или жена, которая когда-то рожала тебя ребенка, детей, теперь говорит, что я тебя ненавидит. Ненависть — это отвратительные, ужасные чувства. Аминь. Ненависть, отвращение,
Отвержение – это ужасное чувство. Все это пережил Иосиф. Братья и сестры, если у тебя были ненависти в отношении тебя, если тебя когда-то возненавидели, люди ненавидят, и от этого ты чувствуешь боли или неудобства, братья и сестры, для тебя сегодня Бог дает Манасея. Благословение, которое тебя составит, которое будет настолько, что ты забудешь о твоих несчастьях, о твоих болях, о твоих страданиях. Аминь. Бог тебе собирается дать это благословение. Он тебе собирается покрыть его духом так, что ты забудешь о всех болях, мучениях, которые были через ненависть. Всякие боли бывают в жизни, всякие страдания, всякие слезы, по разным причинам. Мы плакали, мы нуждались, мы нуждаемся. Иосиф пережил не только ненависть, братьев, он еще пережил как мы говорим, предательство. Предательство. Он пришел, чтобы дать своим пищу кушать. Но они взяли у него пищу, в этой же главе 37 написано. В этой же главе 28 стих. И когда приходили, 23-24 стих, когда Иосиф пришел к братьям своим, они сняли с Иосифа одежду его, одежду разноцветную, которая была на нем, и взяли его, и бросили его в ров. Ров же тот был пуст, воды не было там. То есть они предали его, они хотели убить его, покушение было на его жизнь. Кто пережил покушение, то знает, какие это боли, какие это страдания, как это неприятно. Но Господь для этого дает Манасею. Кто пережил предательство родных, предательство знакомых, предательство партнеров, предательство коллег, предательство разных обманщиков, которые в этом мире. Разные бывают ситуации. Люди, которые взяли, может быть, ваши деньги, убежали с этого. Может быть, вы еще живете в этом мире. Может быть, вы еще переживаете об этих ситуациях. Может быть, вы еще мучитесь от этого прошлого. Может быть, даже прямо сейчас кто-то находится посередине предательства. Для вас Бог говорит сегодня. Бог настолько... Это будет Манасея. И нарек ему имя Манасея. Ибо сказал... Бог дал мне забить от всех моих несчастий. Бог дал мне забить от всех. Это есть то благословение. Вот это есть свидетельство тому. Это есть памятник о том, что Бог есть тот Бог, который составляет, который благословляет, и который не просто благословляет, но благословляет до той степени, что мы начинаем забывать о всех слезах, о всех болях, о всех несчастьях. Он еще есть тот же самый Бог. Написано, Иисус Христос вчера, сегодня и во веки тот же. Он все еще есть Бог Манасеи. Он все еще есть Бог Манасеи. Бог, который благословляет. До такой степени, что мы забываем о наших слезах, что мы забываем о наших страданиях. Многие из нас уже исцелены, слава Богу. Многие из нас уже пришли в церковь, пережили избавление, но где-то дает о себе знать наши боли прошлые, наши мучения прошлые, наши страдания прошлые. Бог говорит, я есть Бог Манасея. Вот почему оно есть в Библии. Вот почему это написано в Библии. Чтобы мы могли довериться Господу. Что да, Господь, ты это сделал для Иосифа, все, ты сделаешь для меня. Я вообще не буду вспоминать больше, что я когда-то мучился. Я верю в тебя, Господь. Я это принимаю от тебя. Ты я Бог Манасеи, это благословение Манасея принадлежит мне. Благословение Манасеи принадлежит мне. Благословение Манасеи принадлежит мне.
Я буду напоить Господом. Я буду настолько благословлен Господом, что мои страдания будут забиты мною. Я буду благословен настолько, что я забуду, что я когда-то страдал. Я принимаю моего Манасея. Бог мой дает мне, как и Иосифу, своего Манасея. Аминь. Это то, что Бог делает сегодня. Вы помните историю? Они даже пошли и продали его. Может быть, вас не продали. Слава Богу. Но есть некоторые поступки от мира, в этом миру, которые сравнятся с этим, что тебя продали в рабство. И есть такие ситуации в жизни, которые тебя составляют так отвратительное чувство. Дает людям. Помните ситуацию с Анной? Анна, это другой пример, человека, который получил Манасию от Господа. Помните Анну, мама Самуила? Помните? Это первая книга Царств, первая глава. Она была замужем, и у нее не было детей. И вы знаете, что муж сделал? Муж пошел и взял себе другую. Сейчас я еще помолился за все бесплодные. Бог сейчас мне дает это побуждение. Есть люди особенно, которые не могли рожать именно из-за женских болезней. Положите руку сейчас на себя. Именем Господа Иисуса. Ты это сделал для Анны. Я прошу, чтобы ты это сделал для них. Я повелеваю, чтобы их чрева открылись. С всякой болезни, которые до ныне препятствовали. Я повелеваю Духом Святым, чтобы они удалились. И чтобы они принесли своего ребенка сюда на благословение. Именем Иисуса. Слава тебе. Это муж женился второй раз. И вы знаете, как назло. Вторая жена начала рожать. А ей, как будто назло, ей становится хуже. Потому что она была первая жена. И тот муж говорит, я тебя люблю, зачем ты плачешь? Разве я недостаточно для тебя, чем детей? Если бы она была достаточно, ты бы не женился на другую. Но другая еще начала рожать, вы знаете. И это было больно. Это было мучительно. Это страдание. И вы знаете, что Анна делала? Она пошла к Богу в молитве. Она верила Господу. И просила, что Господь, дай мне своего ребенка. Дай мне увидеть от одного ребенка. Дай мне даже рожать. Просто забеременеть. И рожать этого ребенка. Пускай этот ребенок не будет для меня. Я отдам этого ребенка обратно тебе. Все. Я отдам тебе. Просто хочу. Извините, Дух Святой мне пребывает. Есть другая пара здесь. Вы не можете рожать не по причине жены, но по причине мужа. Именем Иисуса. Если это муж здесь, или если нет, если жена здесь, все равно примите за него. Во имя Иисуса я постанавливаю здравие этому человеку. Где бы он ни был, Дух Святой, найди его, восстанови его организме. Дай ему, Господь, способность. И чтобы эта семья, Господь, радовалась о рождении детей во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. И она сказала, дай мне этого ребенка только, и я отдам тебе обратно. И она так и сделала. Когда Бог дал ей этого ребенка, она принесла Господу и говорит, кто хочет, вы можете это посмотреть, в первую главу, первая книга Царств. Написано, 24 стиха. Когда же вскормила его, пошла с ним в Силом, это там, где Дом Божий, взяв 3 тельца и 1 ефу муки, и мех вина, и пришла в дом Господа в Силом. Отрок же бил еще дитя. И закололи тельца, и привела отрока к Илию. То есть она отдала этого ребенка обратно. Но, братья и сестры, слушайте внимательно сейчас сюда. Она принесла, заметьте себе, не только ребенка, она еще принесла тельца, то есть и жертвы.
братья и сестры, самый быстрый способ, как вам получить свою или своего Манасию, это осознавать то, что Бог уже сделал для вас. Вы слушаете меня? Если вы пришли в церковь, даже если Бог исцелил вашу головную боль, это уже что-то. И за это принесите жертву Богу. То есть это Анна была мудрейшая женщина. Хорошо, она отдала этого ребенка, отрока Самуила, и плюс того принесла жертву поклонения и благодарения, в знак того, что Господь, ты такое чудо сделал для меня, я хочу отблагодарить. Я даю тебе не просто этого ребенка, я еще все то, что у меня есть, я использую, чтобы купить тельца, чтобы принести муки и так далее, чтобы наполнить твой дом. И посмотрите, пожалуйста, как Бог ответил ей на благодарность. Посмотрите, как Бог ответил. Посмотрите 2 главу. После того, как она отдала жертву и ребенка Господу, Бог решил подарить ей Манасию. Бог решил ей подарить Манасию. Бог решил ей подарить Манасию. Кто помнит, какой Манасия? Благословение, которое заставляет тебя забыть вообще, что у тебя когда-то была эта проблема. Благословение, которое вообще приходит так, что ты начинаешь забывать, что вообще эта проблема когда-то была у тебя. Потому что она родила одного ребенка, уже не бесплодная, слава Богу, но еще проблема это, она еще вспоминает. Потому что, в конце концов, этот ребенок не с ней. Она дала Богу, чтобы служил Господу. У нее все равно нет ребенка с собой. Но когда она принесла этого ребенка Богу, принесла жертву, благодарение, что даже за то, что ты это уже сделал. Хотя у меня еще нету много детей, как у моей второй жены моего мужа. Все равно я благодарен тебе. Хотя ты еще не сделал все то, что я бы хотел, но то, что ты уже немного чего сделал, вот на тебе жертву благодарения. Она благодарна. И после того, как она это сделала, посмотрите 2 глава. Так, 2 глава, 20-21 стихи. И благословил Илии, Элкану и жену его, то есть пророк, Божий священник, пастор, когда они принесли ему эти жертвы, приношения, положили на жертвы, и он благословил Анну и мужа Элкану и сказал: да даст тебе Господь детей от жены сей вместо данного, которого ты отдал Господу, и пошли они место свое. И посетил Господь Анну. Вы видите, да? Что Господь сделал? Посетил. И посетил Господь Анну, и зачала она, и родила еще 3 сыновей и 2 дочерей. Получается 6. Был 1 ребенок, который она отдала Господу Самуила, и родила еще 3 сыновей, получается 4 сыновей, и 2 дочерей. А отрок Самуил возрастал у Господа. Как вы назовете такое благословение? Как вы назовете? Как вы назовете? Что человек вообще не мог ничего рожать раньше. Еле-еле родила одного, она думает, что это уже все покойно. А тебе это, спасибо за это, Господь. И за это она принесла жертву Богу. Господь, я хочу просто отдать то, что у меня есть тебе. Я хочу просто благодарность тебе отдать. И она отдала то, что она не знала, что Господь уважает благодарного сердца. Скажите кому-то: Бог уважает благодарного сердца. И Бог доказал, вы слушаете меня? И Бог доказал своего уважения благодарному сердцу тем, что Бог сказал: ага, ты благодарна за одного ребенка, тогда я проявлю себя в твоей жизни. Как Бог Манасии. Я докажу, что я есть Бог, который настолько благословляет, что ты вообще забудешь, что ты когда-то мучилась от бесплодия. Ты вообще, у тебя будет столько детей уже, что ты забудешь, что ты вообще была бесплодная. Ты вообще забудешь.
И когда она отдала в жертву, и она вернулась домой, эти дети начали выходить как груши, как попадают с неба, груши с этого. Как яблоки падают с дерева. Столько детей начали выходить. Столько благословений начали выходить. Это есть Бог Манасии. Бог, который дает благословение, который составляет нас забить о наших несчастьях, о наших страданиях. Вот, братья и сестры, это то, что Бог собирается делать для вас сегодня. Иисус показал и проявил нам это качество, когда к Нему пришел прокаженный. Прокаженный приходил к Иисусу, Иисус говорит: ты очищен. Иди, принеси жертву священнику. Просто вдал. И жертвенник, это прокаженный уже очищен. Это значит, проказа уже покончилась. Но написано, когда он это сделал, слушайте меня внимательно. Он принес жертву Господу. Именно после этого он был вообще избавлен. То есть разница о том, чтобы просто проказа остановилась, или чтобы вообще быть цельным. Твоя вера сделала себя, спасла тебя, написано. А на оригинале это значит, сделала тебя полностью целым. То есть, раньше, допустим, если прокаженный, исцелен, это значит, его рука уже больше не гниет. Его ноги больше не гниют. Но, вы знаете, проказа это уже съела, она уже съела какие-то части тела. То есть, пальцы, руки и ноги, они выглядят короткими такими. То есть, после проказа, даже после исцеления, люди имеют короткие руки, короткие ноги, короткие пальцы. Вы знаете, о чем я говорю? То есть все короткие такие. То есть вроде бы уже нету проказа, но дефект еще остался. То есть инвалид. Они остаются инвалидами. Но здесь, когда он пришел второй раз, жертву Господу, благодарностью за то, что вообще это проказ вообще остановился. За то, что проказ вообще остановился. Теперь, когда он пришел, Бог говорит: теперь ты избавлен, ты исцелен, твоя вера спасла тебя. Он верою принес жертву. Теперь это значит, что эти короткие пальцы, ноги, эти короткие пальцы, руки, они теперь что делают? Вырастают. И он забывает, что вообще-то он в прошлом году еще был прокаженным. Он забывает, что когда-то он вообще был прокаженным, потому что его руки сейчас нету следы полные, нормальные. Это и есть Манасея. Это есть Манасея. Это есть Манасея. Видите? И Анна получила это, потому что она была благодарна, принесла Господу. Это прокаженный получила Манасея, плюс благословение, которое он уже имел, потому что он был благодарен. Но Иосиф получил просто за его верность Богу. Верность Богу. Верность Богу. То есть Манасея это то, что Бог дает нам, когда мы готовы, мы верны Ему, мы ходим с Ним, мы благодарны Ему за то, что Он уже сделал для нас. Тогда Он накрывает нас таковыми благословениями, которые составляют нас забить о том, что мы когда-то мучились. Бог вам даст такое благословение во имя Иисуса. Бог вам даст такое благословение во имя Иисуса. Бог вам это благословение даст. Аминь. Иначе Бог бы вас не привел на это место. Иначе Бог бы мне не дал эту проповедь. Алло, слушайте меня. Это потому, что Бог знает, что ты именно нуждаешься в этом, поэтому Он привел тебя. Почему не все члены нашей церкви здесь? Вы думаете, что это все члены нашей церкви? Нет. Почему не весь город здесь? Нет. Потому что Бог знает, кому нужно это благословение Манасеи. Я говорю, это не просто проповедь. Это не просто проповедь. Это не просто проповедь. Это судьба меняется сейчас. Это жизнь Бог ставит на ноги.
Даже если вам что-то надо будет делать, Дух Святой это вам говорит сейчас. Вы примите, что Дух Святой говорит вашему сердцу. Вы сделаете то, что... Допустим, сегодня, понедельник, женщина пришла ко мне в офис и сказала: пастор, я молилась за своего сына. Она принесла мне сумку со всеми своими драгоценностями. Мне так было жаль за нее. Я 15 минут или 30 минут тратил, чтобы убеждать ее, что зачем драгоценности церкви, зачем нам? Я не хочу принимать. До сих пор я еще не хочу принимать. Но когда я услышал ее аргументы, 30 минут я ее убеждал. Я не мог других принять. Я говорю, я не приму это. Нет, зачем нам? Я даже до сих пор не знаю, что нам делать с ними. Я не знаю до сих пор, что нам делать. И она мне говорит, потому что мой ребенок попал в неприятную историю. И я молилась Господу, Господь спаси его. И Бог его спас. И вытащил его с этой проблемы. И она мне говорит, но постоянно преследует какой-то страх, какое-то переживание, что возможно, не дай Бог, чтобы это вернулось, эта проблема. Не дай Бог, чтобы какая-то проблема опять случилась с ним. Не дай Бог, чтобы какая-то опять неприятность была с ним. Поэтому я всегда переживала. И я слышала какую-то проповедь, она мне говорила, она слышала какую-то проповедь. И она говорила, в эту проповедь я так была убеждена, что я должна это делать. Я просто знаю, что когда люди приносят, и она мне рассказала об этом прокаженном, что когда это прокаженный принес благодарность, все то, что он в жертву, что эта проблема вообще забилась. Я говорю, она знает, откуда приходит Манасея. Я это сам понимаю, что я знаю, что Бог, ну, что она хочет получить от Бога. Но я говорю, ну что мне делать с этими вещами? Ну что делать с ними? Она говорит, я просто хочу Богу дать, не вам, пастор. Если вы не хотите принять, пусть отдайте Богу. Богу я хочу дать, не вам. Я говорю, что мне... Она действительно не мне дает, она Богу дает. Хорошо, я говорю, если это вы Богу даете, тогда действительно, зачем я, при чем тут я отказывал? Вообще, разве это мне она дает или что ли? Я позвал бухгалтера, говорю, возьмите, я не знаю, что делать с ними, но я позвал ее, помолился за нее. И я провозгласил, чтобы благословение Манассе. Это то, что она искала. Она не знала, как это называется. Но она сердце, она знала, что что-то должно быть. И после этого она говорит, как мне стало легче. Может быть, кто-то тоже в этой ситуации, подобной ситуации здесь, еще переживает. Бог уже освободил, может, Бог уже исцелил. Или какое-то чудо Бог уже сделал. Но у вас еще переживание. Она проявила благодарность. И вы знаете, что Бог сделал? 5 детей. 4 сыновей, 2 дочери. 6 детей. Бог дал ей за то, что она знает, как благодарить Господа. Теперь она, скажите мне, когда ей мучается о том, что у меня, вот 10 лет тому назад не было ребенка, никогда, потому что теперь, сколько она слишком занята заботой об этих детях. Я слышал свидетельство одного брата, одного пастора. К нему пришел женщина. И женщина говорит, она тоже дала жертву Богу. Что я отдаю все, этот дом, у нее был дом большой, она отдала Богу. Продадите, сделайте, что хотите, только чтобы Бог мне дал ребенка. Мне уже 45 год, и я хочу дать Богу все то, что мне... И пастор говорил, я не могу дать тебе ребенка, но Бог видит твое сердце. Бог видит твою жертву. И Бог говорит, и этот пастор говорит, сейчас Бог мне говорит, что Он тебе отдаст больше, чем тебе нужно детей. Он говорит, что Бог тебе отдаст больше, тебе нужно благословение. Она говорит, пастор, это не может быть. Это не может быть, потому что мне уже 45 лет. Может быть, я успею рожать только один раз. И вы знаете, что Бог сделал? Она забеременела первый раз, в следующем году она родила двойняшки. Слушайте, это Манасея. Благословение, которое себя составляет забить, что ты вообще мучился. Забить от твоих вообще болях и немощах.
Sledu Shemgadu, Etidiam Pogodu, Anazaberemenela, and Animis Plani Rovali, Mikateli, Anaprostani Ajida Nazaberemenela. In a etotras, Anaradilla Troy at Nasrazu. Anana Shalarado, Anauj, представляй, когда у тебя еще два гуляют, еще по одному году, еще три, здесь еще не знаю, откуда найти на нее и так далее. Где тебя найти время, чтобы вспоминать, что ты в прошлом году или 2 года назад был? А? Где, откуда, как ты можешь вспоминать? Никогда вспоминать. Это то, что обозначает. По-моему, если я не ошибаюсь, по-моему, она еще 3 раз забеременела. И на этот раз, 3 раз, у нее было опять трой сразу. Теперь она уже пришла к пастору. Пожалуйста, я умоляю вас, помолитесь, чтобы остановить, чтобы Бог остановил. Помолитесь, чтобы Бог остановил это дело. До 45 лет, до 49 лет у нее было 9 детей или 8 детей. За 5 лет или сколько? Вы можете такое понять? Это в другом измерении. Благословение Моисея – это благословение, которое опережает твоего представления. Благословение, которое опережает тебя, которое догоняет тебя и опережает. Вы здесь? Который догоняет тебя и опережает наперед. Но все равно, какой бы вы ни были сегодня, то, что вы уже пришли сюда, улыбнитесь самому себе. Потому что это значит, небо улыбнулось вам. Небо улыбнулось вам. Небо улыбнулось вам. Я говорю, небо улыбнулось вам. Небо улыбнулось вам. Я говорю, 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 небо улыбнулось вам. Потому что если вы знаете Бога, как я его знаю, вы бы знали, что у него ничего случайного не бывает. Вообще. Вообще. Вообще не бывает. Ничего, вообще случайного. Вы думали, что он не знал, что вы будете здесь? Привет. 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 Он все знает наперед. Вы думаете, что я сам нашел такую проповедь? Я вообще не знал, что такая есть Библия раньше. Я вообще не знал, что такое есть Библия. Но он мне дал, что я приведу кого нужно. Я приведу кого нужно. Вот почему я не хотел, чтобы кто-то гулял или был где-нибудь наружу, туалет. Если ты уже попал сюда, сиди, пока ты не получишь. Сиди. Сиди спокойно. Thank you, Lord. Слава тебе, Господь. Прямо сейчас, пока вы славили Господа, Господь сказал, что Он исцеляет женщину, которая уже думает, что операция неизбежна по префимбриомам. Вы получаете сверхъестественное Божье здоровье, которое вообще составит вас забить, что вы когда были больны этой проблемой. Абсолютно забить. Все. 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 Это то, что Бог делает. Это то, что Бог делает. Это то, что Бог делает. Это удивительно. Это удивительно. Это удивительно, что Бог делает.
Благословение Манасия. Когда Бог открыл мои глаза на это, я пал перед своим лицом. Я говорю: Господь, я это получу. Я это получу. Я это принимаю верою во имя Иисуса. Что на всякое страдание мое, я принимаю Манасия. На всякое страдание. Я хочу, чтобы вы вспоминали свою жизнь сейчас. На всякое страдание ты можешь стать перед Богом. Ты говоришь: Господь, я верю в Тебя. Ты есть Бог Манасия. Ты есть Бог, который дает больше, чем избытка. Ты есть Бог, который так благословит, что я вообще забуду, что это боль была. Поэтому, Господь, я жду, и я стою перед Тобой за такое благословение в этом направлении личной жизни, на работе, на служении, в семье. Я прошу Тебя за Манасию в каждом, где я страдал. За каждое страдание я принимаю благословение, которое меня заставит забыть, что я вообще страдал. За каждое страдание, за каждые слезы я принимаю Манасею. За каждую боль я принимаю Манасею. За каждое отвержение я принимаю Манасею. Я принимаю мой Манасею. Я принимаю своего Манасею. Ты можешь это делать. Это то, что Бог мне сделал, когда я стал верующим. Я настолько намучился, когда я был студентом, что я учился 6 лет в университете. И я жил с неверующими все время. Они так замучили меня. Потому что я не гулял с девушками, я не курил, я не пил. Они так замучили, что ты уже поехал. 6 лет уже ты ничего не делаешь. Ты, наверное, банба. Однажды мне надоело, я сказал: Боже мой, дай мне такую жену, который я не так говорю, я тогда не знал, который компенсирует все эти поношения, все эти ругания и так далее. Теперь, пока они разводятся, они бьются друг другу голову и так далее, я тут наслаждаюсь. То же самое, когда было тяжело 2 года назад. С визой, мы тебя выгоним и так далее, и так далее. Однажды я устал, я говорю: Господь, сделай что-нибудь, чтобы вообще эти боли, все эти неприятности больше на меня не влияли. И Бог простерел руку, и благословение, которое тебя заставляет забить вообще, что у тебя проблемы, боли вокруг окружают. Именно тогда, когда было тяжелее всего, Бог, у меня были маленькие деньги на машину. Но у меня не было на целую машину. Я даже не ожидал такую машину. У нас была BMW, но мы хотели другую машину, чтобы боссы. Именно тогда Бог благословил джипом. Именно тогда Бог сверхъестественно, наверное, кто-то знает историю. Бог благословил 4-комнатную квартиру. У меня не было денег вообще. Вообще не было. Когда было тяжелее, просто Господь, ты можешь это искупить. И когда эти благословения начали приходить, я даже уже забил статья, газета, КСДУ, все уже забил. Уже забил. И, братья и сестры, мы будем молиться сегодня. Написано, когда они принесли эту жертву Господу, пророк молился за Иоанну. Пускай Господь тебя воздаст. И мы будем молиться сейчас, чтобы Господь за каждую мелочь, за каждое страдание, которое мы понесли как церковь в этой стране, чтобы Господь дал нам своего Манасею. Чтобы за каждую статью, плохое слово, которое было сказано на наш адрес, за каждую плохую статью, которая была написана на нас, за каждое плохое гонение, притеснение, которое у нас было, мы говорим: Господь, Ты есть Бог Манасея. Мы видим этого ребенка, Манасея, беги сюда. На тебе памятник. Господь, это твой памятник. Написано в твоем слове. Твое слово живо и действенно. Живо и действенно действует. Мы просим действие твоего слова за каждую поношение, которое мы принесли. Господь, дай нам такое благословение, которое заставит нас забить вообще, что это было. Дай нам такое благословение, которое заставит нас вообще забить, что такое было. Это когда все эти проблемы наша церковь начала больше всего расти. Тогда у нас была одна церковь Королева. После этого мы начали церковь в Харьковском массиве. После этого мы начали на Троещине. После этого мы начали по всем районам.
И когда была тяжелее всего, нас выгнали на улицу, Харьковский, это самое, 8 месяцев зимой были на улице. Бог видел это все. Вы знаете, что Бог сделал? Бог не просто увеличивал нас, размером, количественно. Бог решил вообще дать нам помещение на постоянно. И Бог так сделал, так что нам не нужно каждый месяц просить разрешение. А то за эти здания раньше нам нужно было каждый месяц, дайте нам собираться здесь, пожалуйста. Бог есть Бог Манасея. Бог есть Бог Манасея. Бог есть Бог Манасея. Бог есть Бог Манасея. Аминь. Поэтому, когда есть боль где-то, когда есть несчастье где-то, не надо сидеть там и плакать. Я сирота. Меня били, меня предали. Предательство. Меня не любят. Меня презирали. Не надо тратить свое время просто пустую платить. Взгляни на горе, откуда приходит помощь твоя. Ибо помощь наша приходит от Господа, Бога неба и земли. Взгляни на Бога. Спроси у Него, мой Бог, видишь это страдание, видишь это несчастье, я прошу Тебя, Манасея, Господь. Вместо того, чтобы просто сидеть и плакать, подойди к Богу, который дает все с избытком. Подойди к Господу, чьи благословения обогащает и печаль с собой не приносит. Подойди к Нему и говори: Господь, Тебе я верю. За это поношение, мой Бог. За это посрамление, мой Бог. За это мучение, за эти слезы. Я прошу Тебя такое благословение, которое составит мне забыть обо всех моих несчастьях. Как же он получил это благословение? В чем она состоялась? Вы думаете, что это благословение, то, что он говорит, это было именно в этом сыне? Нет. Он говорит: Бог не дал забить. Он не дал такое благословение, что я уже забил. А сын всего лишь как памятник. Это уже случилось, что он уже забил. Поэтому он просто назвал сына так, как свидетельство тому, что он уже получил. Вот какие... Вы видели уже страдания... Спасибо. Вы видели страдания Иосифа? Он родился как сирота. Его ненавидели в доме. Его продали. Украли у него его вещи. Его бросили на смерть. Вот. И вы видели уже, как он мучился. Как Иосиф мучился. Столько мучений. И он тут говорит теперь: Бог дал мне забить. Что это Бог мог сделать для него? Чтобы он вообще забил о том, что он был сиротой. Я кажется, что это такое несчастье, что люди не забывают. Но есть Бог на небе, который, если благословит, ты вообще забудешь, что ты вырос сиротой. Вообще забудешь. Вообще забудешь, что тебя когда-то предали. Вообще забудешь, что ты был продан из твоей страны в другую страну. Как это можно такое забыть? Как это можно такое... Как это ты жил на Украине, вдруг оказался в Турции? И Бог так тебя благословил в этой Турции, что ты забудешь вообще, что ты не турсиян, или как? Турок? Что ты не турок? Как это может быть такое благословение, что тебя продали вообще? Это то, что дает Манасея. Вот что дает Манасея. Откройте 41 главу. Откройте Бытие 41. И я вам покажу, какие чудеса Бог сделал. Чтобы вы могли ожидать подобные чудеса в вашей жизни. Я не знаю конкретно, что Богу нужно делать для вас, который будет для вас Манасея. Кому-то нужно, чтобы Бог вернул вам мужа. Кому-то нужно, чтобы Бог вернул вам жену. Кому-то нужно, чтобы Бог спас вашего мужа. Кому-то нужно, чтобы Бог спас вашего ребенка. Кому-то надо, чтобы Бог дал все, что необходимо будет. Бог знает все координатно. Поэтому Он позволит вам быть здесь сегодня. Все, что нужно, чтобы состоялась ваша Манасея, это именно Он сделает. Что Он сделал для Иосифа? Что нужно было, чтобы Иосиф забил о его несчастье? И какие чудеса Бог сделал
что Иосиф же говорит, все, у меня теперь нет слов, все, я уже не могу вспоминать. Какие чудеса это Бог сделал? 41 главу, 37 стиха, 37 по 44. Сие понравилось фараону и всем слугам его, и сказал фараон слугам своим, найдем ли мы такого, как он, как Иосифа, человека, в котором был бы Дух Божий? И сказал фараон Иосифу, так как Бог открыл тебе все, то нет все сие, то нет столь разумного и мудрого, как ты. Ты будешь над домом моим, и твоего слова держаться будет весь народ мой. Только престолом я буду выше тебя. И сказал фараон Иосифу, вот, я поставляю тебя над всею землей египетской. И снял фараон перстень свой с руки своей и надел его в руку Иосифа. Одел его в висонные одежды, возложил золотую цепь на шею ему, велел вести его на второй из своих колесниц и провозглашать перед ним преклоняйтесь. И поставил его над всею землей египетского. И сказал фараон Иосифу, я, фараон, без тебя, Иосифа, никто не двинет ни руки своей, ни ноги своей во всей земле египетской. Вы слышали, что эта женщина сказала? Она сказала, что я 15 лет тому назад развелась. 15 лет она мучилась, как одинокая женщина. 15 лет. И тут она попала в церковь 5 лет тому назад. Она служит верно Господу. И на тебе, она уже вообще не надеялась выйти замуж. Какой муж? Мне уже больше 50. Какой муж? И на тебе подарок благословенного помазанника. На тебе. Чтобы ты мог забить о всей своей боли. На тебе. На тебе, мужа. От Бога. Не то, что алкоголика из мира. Не то, что какого-то курящего, безответственного, который гуляет. На тебе освященного, чистого, порядочного, помазанного. Ты входишь, тебе уже не надо даже стараться заслуживать что-то. Не надо больше стараться зарабатывать что-то. Ты просто вошел в дом Божий, в Сион, на гору Сиона. Ты вошел в области славы Божьей. Братья и сестры, придут дни скоро, когда даже пропустить одно служение будет слишком дорого стоить для вас. Даже пропустить одно служение, это будет как потеря, потому что такое благословение Бог будет давать каждое служение. То даже 5 минут зайти в туалет будет слишком много, чтобы отойти от церкви. Даже 5 минут идти в туалет будет слишком дорого стоить. Вы слушаете меня? Будет слишком дорого стоить, чтобы даже опоздать на 5 минут. Вам не захочет ни за какую цену опоздать больше. Потому что такие благословения начнут издеваться в церкви, что, Боже мой. Посмотрите, что Бог сделал для Иосифа. Чтобы он забил, какие благословения Господь покроил его, чтобы он забил о своих болях. Первый, 37 стих. Сие понравилось фараону и всем слугам его. И сказал фараон слугам своего, найдем ли мы такого, как он? Бог ему дал познать. Бог, он был в тюрьме в это время. Иосиф был в тюрьме. Он был вообще заключенный. Но когда Бог решил дать ему Манассея, он сначала дал ему такое благословение, что на него обратили внимание. Напишите это первое благословение. Но это еще не хватает, чтобы это еще не Манассея. Манассея это столько благословения, что ты вообще забудешь. На него обратили внимание. Слушайте сюда, напиши себе. Может быть, подобные чудо Бог будет делать для тебя. На тебя Бог, и не только Бог обратит внимание,
Бог составит людей на тебе обратить внимание. Вы слышите меня? Бог составит людей обратить внимание на тебя. Мы слышали в церкви, свидетельство. Женщина, которая просто здесь служит Господу, когда мы начали хвалить Господа серьезно, она говорила, она ищет работу уже несколько лет. И тут ей звонит из Германии. Говорят, что мы нашли твою фамилию и имя в интернете. Что ты ищешь работу там. Пожалуйста, извини, что мы опоздали, что мы звонили позже чуть-чуть. Ты еще не получила письмо? Она говорит, я еще не получила. Она говорит, все, мы сейчас займемся этого. Займемся. Мы хотим побыстрее. Она говорит, что такое интернет? Какой интернет? Я вообще не работал по интернету. Вообще я не знаю, как мое имя не может быть в интернете. Не может быть в интернете. Но Дух Святой составляет людей обратить на тебя внимание. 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 Одна сестра здесь, наша девушка. Она просто хорошая девушка, молилась за страны и так далее. Она оказывается, что должна была поступить в институт, закончила школу и надо было платить. Но она просто молилась Господу, не знаю как. И кто-то пришел в церковь, тоже сестра, бизнесмен, и говорит, что почему-то мне нравится эта девушка. Просто почему-то нравится. Просто почему-то нравится. Откуда, я не знаю. Почему-то нравится. Молится хорошо. Мне просто нравится. Я хочу ей предложить. Спросите у нее, пожалуйста, работает ли она занята где-то. Чтобы Бог сделает, чтобы обратили внимание. Бог делает, чтобы обратили внимание. Бог делает так, чтобы обратили внимание. Говорит, что нет, она не работает нигде. Она даже ищет работу. Молится никак. Говорит, нет, я хочу ей предложить. Дайте, как мне с ней познакомиться. Она приходит, на тебе, работай, и еще и учишься. Все за учебу платить без проблем. Работай. И все. Эту молитву получила ответ автоматически. Она получила больше, чем она могла думать, что она может получить. Когда Божья благодать и милость начинает работать на тебе, это первый признак. То, что было с Иосифом. Когда его Манассея приближается, он первый обратили на него внимание. На тебе обратят внимание во имя Иисуса. На тебя обратят внимание во имя Иисуса. На твою фирму обратят внимание. На твое предприятие обратят внимание. На твое заявление обратят внимание. Именем Иисуса. На твою семью обратят внимание. На твой долг обратят внимание. На твой бизнес обратят внимание. Господь обратит и сделает так, чтобы люди обратили внимание на тебя во имя Иисуса. Мужчины, потенциальные мужи обратят на тебя внимание. Потенциальные жены обратят на тебя внимание во имя Иисуса. Прими своего Манассея. Прими твоего благословения, которое заставляет забить о твоих болях. Второе, что Бог сделал для него сразу. Потому что это еще не хватает, это еще не Манассея. Это еще, Манассея, это будет уже так много, что ты будешь заняться только благословением, не до боли больше. Не до боли больше. Не до боли. Ты будешь заниматься только благословениями, как бы мне это нести. Следующее благословение. А согласно 38 стих. Написано, откуда фараон говорит слугам, найдем ли мы такого, как он, человека, в котором был бы Дух Божий. Был бы Дух Божий. Он говорит, найдем ли такой человек, который был бы так сильно Дух Божий. Слушайте, второе, что Бог сделал для Иосифа, когда его Манассея пришло, Бог так сделал, Бог наполнил его. Еще он был еще в тюрьме. Бог наполнил его своим духом. Наполнил его чем? Своим духом. Братья и сестры, помазание Господня — это второе, что Иосиф получил. Было такое помазание, Дух Святой, такой Бог, такое наполнение Духа Святого дал ему, то говорят, найдем ли мы такого человека? Слушайте,
Братья и сестры, второе, что нужно, когда Мессия Господь дает тебе, это Он тебе дает наполнение своего духа. А дух Господень – это все. Дух Господа животворит. Дух Господа, написано, что дар человека сделай, чтобы он стоял перед вельможей. Чтобы он сидел за столом с вельможами. Дар человека сделай это. То есть Дух Божий наполнит тебя. На кого Дух Божий наполняет в последнее время больше, чем обычного. Потому что это не обычно. Написано, мы не найдем такого. То есть Дух Божий начинает наполнять. Знак того, что Бог уже начинает тебя благословить. Знак того, что твоя Мессия приблизилась, это когда ты начинаешь быть более заинтересован в Божьих вещах. Более заинтересован в движении Духа Святого. Более заинтересован в помазании. Тебя тянется больше к Богу. Тебя тянется больше к помазанию. Тебя больше тянется молиться больше. Тебя тянется побольше читать Слово. Тебя тянется больше к Божьим вещам. Ты приближаешься больше к Нему. Больше Его Духа. Больше Духа Божьего. Это не зря. Потому что Дух Божий не приходит просто так, чтобы гулять. Нет. Или на каникулы, праздник пришел. Нет. Если Дух Божий посещает тебя больше, если приближение к Божьему, больше к Богу приближается к тебе, это значит все. Твое чудеса здесь. Потому что написано, что прежде чем Бог мог сказать, да будет свет, да будет, что сначала Дух Божий носился. Дух Божий носился. Дух Божий носился. И только после этого Бог мог говорить, да будет свет. И стал свет. Так что если Дух Божий уже, ты уже больше начинаешь прославлять Господа, больше искать Господа, больше читать Слово, больше искать Бога, больше молиться. Я тебя поздравляю, дорогой. Я тебя поздравляю, дорогой. Я тебя поздравляю, дорогой. Значит, все. Ты на пороге своего Мессии. Аминь. Твоя Мессия приблизилась. Твоя Мессия приблизилась. Следующее, третий, то, что Бог сделал для него. 40 стих. Ты будешь над домом моим, и твоего слова держаться будет весь народ мой. Только престолом я буду больше тебя. Только престолом я буду больше тебя. Это называется сверхъестественное повышение. Повышение. Возвышение. Написано, что возвышение не идет от севера или от юга. От Господа. То есть Бог, третий то, что Он сделал, чтобы дать, и чтобы показать Иосифу его Манасея, Бог повысил его в должности. Бог повысил его положение, его статус. Бог его поднял выше. Аминь. Может быть, вам не нужно это, но Бог знает, что вам нужно. Но я думаю, что в принципе всем нужно повышение. Аминь. Если это то, что вам нужно, чтобы вы изобилие своих болях, Бог это сделает. Потому что это от него зависит. Написано, Он одного унижает, другого возвышает. А кого он возвысит? Тебя или другого? Кто хочет, чтобы это именно его Господь возвышал? Меня Господь возвысит. Потому что написано, от него зависит. Одного возвышать, другого унижать. Господь возвысит тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Четвертая вещь, что Бог сделал. Видите, я думаю, что в такое время, после этого третьего благословения, наверное, у Иосифа уже голова начала идти кругом. Я что-то не пойму. Что-то не пойму. Как это я стану вторым после фараона? Что-то не пойму. Он уже начинает забивать потихонечку. О всех болях, о том, что он только что вчера был в тюрьме. Он уже начинает забивать. И Бог говорит, это еще не все. Следующее. Четвертое, что Бог сделал для него. 42 стих. И снял фараон перстень свой с руки своей, и надел его на руки Иосифа. Одел его в весонные одежды, возложил золотую цепь на шею ему. Алло, братья. Это прообраз процветания. Бог ему дал богатство.
Бог его начал улучшать, его финансовые, материальные состояния. Братья и сестры, когда твоя манисия приходит, ты больше не будешь жаловаться на финансы. И я хочу вам сказать, что в начале этого месяца, прошлого месяца, Бог мне сказал, время придет, когда в этой церкви, члены этой церкви не будут больше жаловаться о финансовые проблемы. Потому что мы будем знать, что делать. Аминь. После этого я прочитал проповедь в церкви. Что нам делать, чтобы вообще стать чуждым для финансовой и материальной проблемы? У нас больше этого не будет, если мы будем жить по этому слову. Потому что написано, благотворительная душа будет насыщена. То есть, будь благотворительный. Начинай сеять людям, сеять церкви, сеять, как ты можешь, хотя бы раз в неделю. Посей что-нибудь кому-то. Сколько-то финансов, даже если это копейки, даже если это 1 гривну. Посей постоянно кому-то, постоянно. Написано, такого человека, благотворительная душа, будет насыщена. Это закон, это обязательно. И новое пути не дано. Но будет еще, будет насыщено. Бог будет находить способы, как тебя насытить. Написано, кто другой напояет, сам напоим будет. То есть, когда это поэтому Манасея уже приближается. Ты живи по Слову Божьему, приближайся к Господу, и Бог улучшает твои финансовые ситуации. Бог дал процветание Иосифа. 5-й вещь, последний, что Бог сделал. 43 стих, 44. Велел вести его на второй из свой колесниц и провозглашать перед ним, преклоняйтесь. И поставил его над всей землей египетской. Он стал лидером. Иосиф стал лидером. Иосиф стал лидером в стране. Братья и сестры, это есть 5 вещей, которые нужно было делать Иосиф, которые нужно было Богу делать Иосифу, чтобы он забил о своих болях и недугах. И что он сказал? Он потом говорит, слава тебе, Господь, я еще открыл для себя одно качество Бога. Братья и сестры, Бог вам даст. Он вам даст открыть для себя. И чтобы и вы открыли для себя это качество Бога. Какое? Бог Манасея. Бог, который благословляет так, что мы забудем о всех наших несчастьях, о всех наших болях. Бог, который нас благословит, Бог, который благословляет так сильно, что вообще мы забудем, что мы мучились. Мы забудем, что мы страдали. Мы забудем, что у нас были какие-то слезы. Мы забудем, что мы когда-то переживали. Бог знает, что тебе конкретно надо. Может быть, тебе не будет, как у Иосифа конкретно. Но у каждого есть своя ситуация. Самое главное, своей верою прими. Исайя 43, 18-19 стих. Написано, прежние не вспоминайтесь. И о древном не помышляйтесь больше. Ибо я делаю новое. Я делаю новое. Неужели вы это не хотите видеть? Причина, почему они не должны вспоминать заднее, прошлое, древнее, это благодаря тому новому, что Бог собирается делать. Братья и сестры, Бог сделает такое, которое заставит вас забыть о древнем и о старом во имя Иисуса Христа. Потому что я буду молиться за нас. Потому что пророк Илии молился за Анну. И говорит, что иди. Потом ты сообщишь, что было. Потом мы услышим слух. Слух дойдет до нас. Братья и сестры, я говорю от имени Господа сегодня. Что слух дойдет до свидетельства дойдет до церкви. Что Бог для вас делает. Станьте, пожалуйста. Не обязательно. Кто хочет стать, кто хочет. Давайте сядем сначала. Давайте преклоним нашу голову. И скажите Господу, Господь, Ты есть Бог Манасей. Ты есть Господь, который благословляет так, что мы забываем наши боли. Господь, у меня были столько боли в жизни, я не хочу вспоминать. Но за каждую из них, Господь, я прошу Тебя, мой Бог, дай благословение так, чтобы я вообще забил о всех моих болях. Чтобы я вообще забил о всех моих неудачах. Чтобы я забил о всех своих слезах. Чтобы я забил о всех своих несчастьях. Господи, я прошу Тебя. Преклоните вашу голову и спросите у Господа. Просите у Господа. Что, Господь, я принимаю верою. Это нужно принять верою.
Потому что Бог явил себя, как Бог Манасей сегодня. Если Бог являет себя как Бог целителя, вы должны верой принять исцеление. Если Господь являет себя как Господь спасителя, вы должны верой принять спасение от Него. Сегодня таким же образом верою говорит, что все, я принял мою Манасею. Все, я принял эту Манасею. Такое благословение будет в моей жизни. Они будут столько, что я забуду вообще, что я мучился. Все, ты явил себя как Бог Манасея сегодня. И я принимаю благословение, которое больше меня. Благословение, которое будет настолько, что я не вспомню, что я когда-то мучился. Которое будет настолько, что я не вспомню, что я когда-то мучился. Молитесь Господу, примите вашу Манасею. Скажите, Господу, за эту боль, Господь, я принимаю свою Манасею. За эту конкретные слезы, я принимаю свою Манасею. Благословение, которое составит меня забить. Благословение, которое будет столь много, что я забуду навсегда, что я мучился. Вы уже это назвали перед Богом. Что вы хотите? Чтобы забили о своих слезах. Благословение, которое перегонит вас и заставит вас забить о всех своих несчастьях. Мой Бог, ты есть живой Бог. Ты это место показал брату Олегу. Он даже не слышал эту проповедь. Он только читал Библию, ты ему показал и подтвердил это для него. Ты дал ему работу с американцами, ты поднял его с маленького места до самого высокого, ты дал ему хорошую зарплату, и он процветает в доме твоем. Потому что ты показал ему место и твоего слова. Потому что твое слово действенно. Мой Бог, ты показал мне также это слово. И чтобы я понес это слово твоему народу. Я стою перед тобой, как твой помазанник, как твои уста. Я передал это слово. Ты сказал, ты это сделаешь. Ты благословишь нас. Ты сказал, передай им. И я благослову их так, что они забудут их боли. Они забудут по причине благословения об их страданиях. Я молю за все страдания, которые у них были в жизни. За все несчастья, которые у них были в жизни. Накрой их благословениями такими большими, могущественными, огромными, такими многочисленными благословениями, благословением Манасии, чтобы они забили о своих несчастьях, о своих болях и страданиях. Покрой их этими благословениями. Загоняй их, Господь, догоняй и перегоняй благословениями их. Именем Иисуса. Кто нуждается в здоровье, я молю за них, Господь. Именем Господа Иисуса. Я повелевал всем болезням уйти прочь. Кто нуждается, Господь, в успехе в жизни, в работе. Именем Иисуса. Для новообращенных, для всех членов церкви. Я провозглашаю огромный успех на работе. Именем Иисуса в бизнесе, в частной жизни. Во имя Господа Иисуса. Именем Иисуса огромнейший успех. Я провозглашаю успех в личной жизни. Я провозглашаю, Господь, благословение и благополучие в семейной жизни. Именем Господа Иисуса. Пускай Господь перекроет вас. Именем Иисуса этими благословениями. Господь, я прошу, прикосни каждому лично. Прикосни каждому лично. Прикосни каждому лично. И Господь, да благодарение не отойдет в наши уст. Да слово Манасея не прекратится среди нас. Да, Господь, благодарение за Манасею не прекратилось никогда. Чтобы мы продолжали и дальше слышать об этом слове.